Детьки, мы продолжаем. Сейчас у нас вторая часть. Я вылечила через месяц где-то вот. Почему я говорю, что я думала, что у меня сахар. Короче, попала я в больницу, выписали меня с больницы. Я сижу на жестокой диете, я решила проверить полностью свой организм. И я пошла на УЗИ элементарное, потому что то УЗИ, которое мне делали в больнице, это было над отъебись, иначе не скажешь, и, короче, мне не очень не сподобалось. Ну, гинеколог, там, как всегда, знаете, Трохи кіста, трохи то, коротше, не дуже страшне. Але що у мене щитовідка на грані норми, що треба її кожен рік перевіряти. Тобто, щитовідка сама по УЗІ не в дуже хорошому стані, але гормони виробляє на максимумі своїх можливості. Тобто гормонів поки вистачає. виключення. Нової гіпатоз, хронічний панкреатит. И парапанкреатичний инфильтрат. Вот что он увидит. После выписки моей в поджелудочной железе у нее выросла киста. Загаструи гипоэхогенный гетерогенный утвор 74 на 38 мм. только что появилось. 74 на 38 под головкой поджелудочной появилась вот эта вот. 7438. УЗИ я сделала где-то через полторы недели после, вы... после попадания в больницу. То есть, вот я попала в больницу, меня откапали, вот оно появилось. Мне УЗИ сказал, чтобы я срочно пиздавала на КТ с контрастом, что это может быть рак. Он мне так, же, так и прямо и сказал. Я не поверила, что это может быть рак, но на КТ я записалась, потому что рисковать я не хочу. О, и у меня началась целая эпопея. Вот, пожалуйста, у меня первая кота. Дальше у меня еще целая кипа этих кота. И вот моя, моя поездка в раковую клинику лисот. Ну и а теперь давайте по, по котешках. Когда я уже пришла через неделю, то есть он мне сделал УЗИ, это как раз получалось где-то четверг, я записалась вроде бы на вторник на КТ. Но после УЗИ я сразу пошла в больницу к врачу, который меня лечил, в государственную нашу больницу. Я его словила, когда он уже шел домой, Он такой, типа, я сейчас додому, я говорю, я понял, кажу, Боже, у мене ніби рак появляється, кажу, Ты, коли мені два підійти, коротше, ну, типа, знаете, якась така нашу вона, бо тут зробила УЗІ, а тут больниця. Я как-то вот так перебіжала і вся на этих емоціях. Ну, мне нахамил, видно, мало я йому дала, за то, что я лежала в больниці, то я дала 2000 ему. Ну да, все давали. Кто делает операцию, то и 5, и 6. Короче, такая такса за то, что типа я лежала в палате. Хотя палата была не платная, а бесплатная. Ну, короче, так все дают. Пришлось мне тоже дать. В общем, грубо говоря, через полторы недели, я уже там через две недели я пошла делать кота и у меня э, вот это исчезло с головки поджелудочной, это образование исчезло. Но появилось два других. Одно 10 сантиметров, второе 7 сантиметров. И воно, короче, на УЗИ, ой, на КТ показало, что там жидкость, инфильтрат. То есть мертвые клетки. Если логически, если они рванут, ну, вы можете себе представить, один 10 сантиметров надутый шарик. Ну, шарик прям надутый внутри с мертвыми клетками. И еще один сбоку висит. Вот такая вот история. И там эта вода. Если, типа, короче, логически оно рванет, то, то мне пизда. Боже, я ходить боялась. Мы сразу находим хирурга, нам дают номер тут в Хмельницком хирурга. Мы с тем кота уже с Олегом, ой, везет меня Олег туда к нему, он посмотрел, посмотрел э, диск, говорит, не переживай, оно должно пройти, то есть, э, типа, ты просто дуже серьезный был шок, типа, поджелудочный шок тоже серьезный был. И оно должно у тебя, короче, в принципе, должно пройти. Если за месяц оно не приходит, то мы тебя просто чикнем, вырежем, короче, и все. Проблема решена. Месяц сидишь на диете строжайшей. И, короче, надеемся. Я месяц, ну, я не знаю, там не мясо, там не рыба, там вообще было у меня настолько все дозировано, может грамм стоя в день ела, в лучшем случае, то у меня даже аппетита не было. Но я продолжала ходить, потому что мне было очень постоянно страшно, у меня еще вот эти отходники, постоянно надумывалась в голове, что я умру, и я очень много ходила, ходила куда-нибудь, хоть за мочалкой, хоть за распашонкой, хоть куда-нибудь. Ну, подымалась у меня радость, что я вот видела, что я очень стремительно худею, но в то же время я очень сильно боялась, что ненормально. Я за месяц скинула 13 килограмм. Это вместе с теми 9. То есть вот за месяц 13 килограмм. И по мне было очень сильно видно, что я уже просто, что есть куда худеть, но що вот что-то не так, да? Через месяц я сделала еще одну. они стали меньше, но они никуда не исчезли, они стали меньше. Мы опять пошли к этому врачу. Какой-то был у него день такой интересный. Мы заметили, что он меня не узнал, что он забыл, что мы у него были, но это не столь важно. Мы пришли с теми, и со старыми документами и с новыми. Он пошел к себе в коптерку, типа что-то там посоветоваться. Да, и что в коптерки И такие, то уже вещи взяли, пора лягать. Я говорю, на що лягати? Вас рак, вас треба срочно різати. Я такого, блядь, на тому стволі дивлюся, я, хто такий аж побілів. Він каже, а як ви так зразу поймете? Може, типу, якусь пункцію взяти, подивитися, що це рак, не рак, типу, що вже сьогодні ложить. Да, все, треба спішити, ми тільки що з колегами подивилися. В неї там, коротше, щось ляпнув. Коротше, в неї рак, Якщо воно рване гайки, зараз ми її бігом я кажу, а як ви мене хоч різати будете? Він каже, як, тако? Я кажу, у мене просто була операція на серце. Я кажу, у вас хоч буде кардіолог присутствувати, тіпо, ну, бо в мене цей стоїть в серці. Коротше, хоча це типу, не хочу просто говорити, хто це, бо багато хто з Хмельницького його знає. І коли я розказую, що він таку мені єрість на, на часах, то всі просто блін, глаза квадратний. Думаю, що я реально обманиваю, Хоча это, я б була не одна я була селегам, типу, ну, я кажу, ні, типу, ми, мабуть, завтра прийдемо лягати, мені треба зібратися. Я ж не думала, що ви мені вже зараз типу, ну, такий страшний діагноз. Скажете. Мі, ну, що я, я вам буду э, розказувати про бабочки, як у вас рак? Що давайте бігом його виріжемо, щоб метастази не пішли. Коротше, чим раніше, тим лучше. Я вже думаю, та вже похуй, ну як мене поріжуть. Я вже була і така, і сяка, вже тут твої пузо, думаю, якийсь купальник вдіти, Коротше, мать їх йоб, аби жива була. Да? Ми такі виходимо, Олег говорить, ні, типу, мені щось не подобається. Їдемо в лісот. Ну, у нас, круче, Лісота до раку в Україні нема нічого. Це ізраїльська больниця. Нас просто, на жаль, в сім'ї були випадки, що люди хворіли. Ми просто, ну, коротше, лісот так лісот. Все, і ми вирулюваємося Олегом в лісот. Мені там делают еще одно обслідування, еще одно КТ, именно їхнє кров меня беруть, короче, рассмотрели, раз это сама. Два дня они мені позвонили і сказали, что это не рак. Это духа, меня, реально. ну то, що типа, це не рак, це 100%, що метастазі у мене в організмі немає, що у мене э, по крові, типа, антітіла, ну, коротше, все нормально, типа, що я. Это часто вот такие, найти лекаря, хотите, удаляйте, хотите, не удаляйте, но мы не удаляем. Это для нас как бы типа, простая, простая операция, мы такого не делаем, мы, типа ну, в общем, с раковыми, да, хворими. только. И мы позвонили в Киев, в Добробут, Это там, где мне делали сердце. И я онлайн связалась с их врачом в Добробуте, отправила туда все мейлы, все документы с Лисода, все вот эти выписки, чтобы они не говорили, приезжайте еще, мы вас проверим. То есть, когда ты приходишь с Лисодом, то все уже даже не перепроверяют. Тебя все знают, что это уже сделано, для, ну, что уже не треба знать, это а ничего робить. Що там вже обдивилися тебе і вдолі попірок. Він передивився, він до мене каже: Ну дивись, в нас в Україні на поджелудочній взагалі ніхто не робить операції, Того, що вона настільки тендітна, вона настільки нежна, що ти, якщо її чіпанеш, вона зразу починає відмирати. Вона така, її ні кусок не відріжеш, нічого. Типу вона от... продовжує сидіти на дієті хоча б півроку. Скажи, скільки ти вже скинула? А я вже тоді вже скинула десь 19-20 до 20 кг. Я каже, отак от в такому темпі. Типу, іди. Так же саме питайся, періодически типу, здавай кров, ти весь там по вітамінах, щоб все було нормально, щоб ти в обмироки не падала. І от сиди на конкретній дієті, пий тільки воду, нікакого ні кофе, нікакого ні шашлыка, ніка ні м'яса, ні колбаси, нічого. Вот отворила себе 100 грамм телятины, растянула на целый день, взяла себе кусочек рыбки. ни в коем случае красную нельзя. Только вот эту хека, вот телятую, которую я ем уже вот. И вот ровно полгода я ни разу не сорвалась, ни разущечки. Единственное, на четвертый месяц я засмаковала кофе без молока. <coughs> Чашечку в день себе позволяла. Потом... Попробовала конфетку, позволяла себе одну конфетку с кофе. Блять, это было так вкусно. А, а через полгода я первый раз съела клубнику, одну штуку. У меня скулы понемели. Я настолько начала чувствовать все продукты, эти вкусовые рецепторы. Поняли? Банан попробую. Я вообще не ела фруктов никаких ни ні компотов, ничего. У меня был только зеленый чай. Да, на 4 месяц кофе. Вот такая строжайшая диета. И что вы думаете? Проходит полгода, мы как раз на море поехала еще со Златой. Еще так помню, лечу в самолете. Думаю: блядь, хоть бы не рванула тая грежа моя. Что умру тут, знаете? От перепада. Але я так вот якось. І молилася, і ходила, і отак так от правильно себе настраивала. В мене якось психіка дуже помінялась. Во-первых, когда ты ще не думаешь о еде, не переедаешь, не думаешь о еде и на... устраиваешь в своїй житті график, как ты її живеш. Проснулась утром, умылась. Постояла на иголках, растянулась, постояла на, на, полежала на иголках, попила воду, отправила злату в школу, поубирала, попила чай, пошла туда вечером проходка, пришла домой вареное яичко, повышивала полепила, повырезала, легла спать. Скучно. Кучно, но я в это так втянулась и очень хорошо начала себя чувствовать и я прилетела и что вы можете думать и все рассосалось для меня была такая радость не сделали станем э, КТ. кстати сейчас надо опять записаться тоже год прошел то есть полгода назад, грубо говоря, делала сделать вот так вот дурная натура, как так кто ходила как посоленная, а это поняли уже расслабилась, уже и кофе, и пирожено, и это хреново в моем случае это хреново, потому что то, что я излечила ее, скажем так, то это не значит, что она не выебнется на следующее. То есть я вот сейчас живу, я не скажу, что в страхе, но я пытаюсь придерживаться правильного баланса. Я, например, гамбургер но ну, это в основном, если я в дороге где-то, или там бутерброд с колбасой, или еще что-то, на следующий день я урезаю себя чисто вот диетическое, да, э, балансирую, не переедаю, не, не перенапруживаю, ну и слава богу, пока типа как бы все нормально, но опять же говорю, надо срочно пойти сделать еще одно КТ, у каждого похудения будет происходить по-разному. Я буду очень рада, что вы можете найти в себе силу воли, заставить себя. В моем случае получилось, что меня Вселенная заставила. Самое смешное, что перед тем, как попасть в больницу, я нарисовала тут себе такой знак короче, для похудения. Знаете, это показывает, всякие руны себе рисуешь на руке, типа на мечты загадываешь такой ромб перечеркнутый. Короче, нарисовала я себе этот ромб. Ровно через два дня я загремела в больницу. Я не знаю, или это такое прям заклинание подействовало, или я его прям на луну нарисовала, когда надо, чтобы похудеть. Но я лежала в больнице, смотрела на эту тему и думаю, сука, лучше бы я не худела, я чуть не умерла. Поняли, в чем типа весь соль программы? Поэтому будьте акуратні со своїми мечтами. Кстати, на рождения я загадала, чтобы похудеть. И к своєму дню рождения я уже входющая в платье танцювала на свой день народження 36 років, бо я не день рождения вообще почти ні разу. В 2020 році мені зробили операцію. Мені не можна було. Потом следующий рік щось ми переїжджали, у нас не получалося, потім війна почалася, потім срачка, потім пердячка, і цього року я вот прям хотіла, щоб рози в мене були, вот, щоб в ресторан піти, вот. Олег мені задіяла державне, Як змінились наші отношения. Повторюсь, що розлука всегда впливає і покуда ми чуть-чуть отвыкли -чуть друг от друга друга, но. Вот этим моей болячкой а он прям какой-то спасатель в моей жизни я постоянно он меня постоянно лечит у меня как родила Грежа он меня подымал бы у меня пузо было живот зашитый Грежа не сошлось где остался то потом мне сердце сделали я тут качалась он мне перевязки эти все ставил меня на руках таскал То я вже доїлась, допилася. Коротше, вже пуджелу відказала, вже мене капають желі до мене, їсти в больницю. Коротше, він у мене такої в этом году на дережіння мені говорить: Юля, не стисняйся, що ми тебе вилічимо. Я говорю, я уже заебалась а обалеть, Олежка. Кажу, наверное, ну, уже, уже та я папка, кажу, трещет, понимаете. диету. Я начала ходить с ним, понимаете. Что он ходил сам, а мне это не нравилось. А сейчас, типа, я пару раз, правда, так интересно, смешно было. Звоню к нему, говорю, ты идешь на проходку? Он говорит, ну я типа там с другом иду на проходку. Я говорю, а ну хорошо. Думаю, ты заебись, короче. Я себе наушники одела, музыку себе налайкала, какую буду слушать. Иду себе, короче, балдею. Звонит. То что ты делаешь? Я говорю, да Та там типа иду. Тут подходи сюда. Я типа подошла, мы там еще круг с ним. так идем вдвоем, вроде говорить не могу, прошу, а потом как-то, знаете, вот так один день, второй день. Тут прошел месяц, мы каждый день ходим, прошло два месяца, и это уже такая у нас стала традиция, то есть типа он едет домой, и ты вышла на проходку, я говорю там да, хожу, я старалась выйти раньше, бы бо я больше кругов делаю, чем он. Потом начал обижаться, что я его не беру с собой на проходку, что я где-то пойду, а, а что ты не позвонила, не сказала, что ты уже ходишь. І отак вот по чуть чуть по чуть, -чуть начали почали привикати друг до друга, тобто все постійно. Очень много сімей у зв'язку з розлукою не, не видержали, це Это тяжело. Это, тут навіть не про зміни йде, що там хтось вот, хоче. Здесь про те, що друг от друга друга відвикаєте. И если уже были какие-то неполадки изначально в семье, то после того, как вы разъехались, то уже потом и не хочется съезжаться, да. Ну, правда, это правда. В моей ситуации я хотела вернуться. Может, он не так хотел, чтобы я возвращалась, но я вернулась. Я шучу. Но опять же скажу, Олег у меня, он такой скупой на эмоции, он такой ровный, как, я не знаю, как... ровный не как серпантин, то есть, типа, комплименты там, вернее, дорогая, я соскучился за тобой, я тебя люблю, блядь, я не знаю, когда-то услышу я эти слова или нет. То я приеду, то приезжай, то я уеду, то уезжай. Как-то вот так, блядь. Что ты там? Ничего. А ты что там? Ничего. Ну, когда вот какие-то такие проблемные, то, конечно... Алло, я вскоре, блядь, вмираю. То я сейчас подъеду. Что там? Какие таблетки купить? Реально, типа, то есть... Он не говорит, он делает. Вот еще раз повторюсь, он относится к такой категории мужчин, что он мало говорит, но он э, не балаболит. Он больше, типа, делает. Делает для семьи, для златы в первую очередь. Меня не обижает. И, ну, после того, изменились, изменились ли его отношения ко мне после того, как я похудела, конечно, да. Тут, ну, даже врать не надо. Во-первых, он на меня смотрит совсем по-другому. Я сама красуюсь с собой, что я одеваю какую-то лодочку, какое-то платьечко перед зеркалом повертелась, там волосики, реснички. Ну, блядь, ну це ж ну, на небо і земля. Ну що тут говорить? Ну, конечно, мужчині смотреть, коли возле нього сидить симпатичная жінка, чем коли с нього сидить юлька заліпляна цицька, заплакана, запуша, заслиняна. Всі виноваты, одна я не виновата. винувата. Це вічна проблема, вічно вечно вічно плаче, вічно и все не так. То вона їде, то вона приїхала, то вона поїхала. То вона то хоче, то не вийшло, то й на неї дивиться не так, а та сказала не то, а і б. це витримати було мене, може навіть добре, що я уїхала на кілька погода, що віддохнув від мене, тому що я йому тут півтора року колотила, тут кишки перевертала. Я, йому тут... <плодиска> я ще не знаю, як він з'їбався від мене. зараз, по-другому. По-другому, що, Мені здається, він навіть... И увидел какую-то силу воли мою, да, что я вот е... смогла. Ну и давайте начнем с того, что я и вести себя стала по-другому. Мне щас набагато. Меня вообще в море поговорила. Я сейчас опять красивая, я щас опять иду и на мене уже задивляются, знаете. То есть. повлияла, повлияла и повлияла в хорошую сторону. В общем, и шаг к большой работе у меня, к сожалению, произошел, потому что меня, ну это я сама себя запустила. И сейчас у меня до конца жизни есть полнейшее осознание, понимание того, что я должна следить за всем, что я в себя кладу, от воды до еды, от алкоголя, до газированной воды и все остальное. Все, что я в себя засовываю, я должна контролировать. И если в следующий раз не доведи Господь, я надеюсь, этого не произойдет, у меня получится какой-то такой криз, то последствия может быть намного хуже. Это держит меня в строю. Это своего рода кодировка. Кодировка от еды, от, от всего вредного. Но с другой стороны, это открыло во мне очень много и плюсов. В общем, спасибо вам за просмотр, с вас лайк, за мою чистосердечность, мое откровение. Можете задавать пытания, что именно, в какую из частей, может, углубленнее рассказать, да, как, ну, может, что-то я не, не, не донесла до конца. Может, вы что хотите услышать. Вот. Ну, а мы с вами встретимся скоро. Пока.